Перше на Херсонщині на базі зеленого екотуризму та спортивно оздоровчого центрі Славутич пройшов четвертий міжнародний з'їзд майстрів різьблярів з дерева, каменю та кісті. Херсонщина, природа якої зберігає тисячолітні принади, поєднала творців, для яких це мистецтво має особливу енергетику. Адже кожна лінія на дереві або іншому матеріалі зроблена з великим натхненням. Костіприємна таврійська земля приймає встречу ріщиків міжнародної із клуба Різьба по деревою Касті. Вообще-то в клубе около двух тысяч великолепных мастеров, среди них много известных имен. Более 30 стран объединяет, конечно, из всех стран СНГ. Сюда приехали люди сейчас мастера из Белоруссии, России и Украины. Звісно, ми ці до цього мали тричі неформальні зустрічі в Києві у майстерні відомого резьбера Олександра Каняєва і в Москві на міжнародних спеціалізованих виставках. Решили провести розвідку бою, якщо так шутливо сказати. И посмотреть, что такое база экотуризма, что такое туризм именно на Херсонщине, что такое Днепро. Потусоваться, посмотреть и с дальним прицелом найти площадку, где мы можем проводить фестивали резчиков. Здесь среди резчиков находятся как любители, так и люди профессионалы. Причем в этой обойме среди гостей и участников действительно звезды очень большой величины. Чимало мисів з регіонів долучались до спілкування і через інтернет-видання. На Херсонщині вони мали змогу не лише обмінятись досвідом, поспілкуватись на улюблену тему, але й відпочити в затишному куточку каховського досховища на базі Славутича. Звісно, це відповідально для господарів. відповідально, тому що для нас вперше. У нас основному спортивні мероприятия, все ріма отдых, сімейний отдых, А це вот вперше, як нам обратілись. Ну, очень ответственно, очень интересно, потому что вы сами люди творческие. Международный съезд резьблярів открылся выставку персональных работ. И в каждой из них, чи это фото, чи это оригинал, своя история створення, своя история життя. Вы знаете, я просто, когда режу, я отдыхаю. Знаю, что, допустим, мои работы, они нужны людям. В храм люди приходят помолиться, все. Они нужны людям. Когда делаешь... Отдыхаешь от всего. Попросили сделать один заказ. Жена все, давай, давай, ну попробуй. Ну, а потом раз в один момент батюшка один благословил сделать работу, сделал для храма и начал делать в основном направление церковная резьба. Я представил маленькие работы композиции «Подставка сатир», «Композиция весна олени» и «Емеля с щукой». Этим работам уже по 40 лет, вырезано они мной 17 лет. Я считаю, что мероприятие это очень хорошее. Каждый год к нам присоединяются все новые и новые мастера молодые мастера подтягиваются до более зрелых. А зрелым не дает почевать на лаврах, потому что в затылок дышит молодежь. Ведомый народный мастер Украины Александр Коняев говорит, что все работы затребованы в Украине. К сожалению, нанотехнологии вытесняют ручной труд, но ничего не заменит энергетику, тепло людских рук. Я думаю, что она еще очень долго будет востребована. На запитання, как за кордоном сприймають работы украинских мастеров, ответил так: Я единственный раз был за границей, это в Швейцарии в прошлом году. Выступал на конкурсе рейщиків, занял там первое место. Вот за границей люди моей профессии очень востребованы, их мало. Они вкладывают легенды, к ним ездят туристы, что нельзя сказать о нашей родной Украине. У меня есть своя школа, свои ученики никто, в принципе, нас не поддерживает никак. Но когда надо было поучаствовать в каких-нибудь выступлениях, да, сразу, конечно, обращаются к нам. В одночас подкреслю и важные встречи, и красу самой Херсонщины. Шикарно, всем нравится. Цены демократические такие, водичка теплая, что надо. Все условия. Очень важно, что люди, знакомые по интернету, нас интернет объединил. Впервые увидели друг друга живьем. И сразу все поменялось. Все стали какие-то такие родные. А вот Павло, молодой мастер с Беларуси. Украина мне вообще как бы родные люди. Хорошая база, очень тут все культурненько, чистенько. Приятний персонал. Він з дитинства займається різьбленням і не проти, якщо і його діти в майбутньому продовжать займатися цією справою. Задоволений приїхав на цю зустріч. Це спілкування, живі зустрічі. ми ділимося опитом, дивимося на роботу друг друга, розвиваємося, спілкуємося. Це дуже ну, класно, позитивно. Олег Смирнов організатор і творець відповідного сайту у Москві. Для нього різьблення – це хобі. Якщо розсматривати різьбу як спосіб. Самовыражение, то это один из самых доступных видов творчества. Допустим, для того, чтобы допустим, заниматься кузничным делом, нужно кузница, производства, А здесь необходимо только деревяшка, ножичек, и сразу же вы начинаете резать. А насколько это востребовано? Ну, посмотрите любой интерьер ресторана, загородного дома. Везде есть столярные вещи, везде есть резные вещи. То есть те вещи, которые делаются столярные, их можно украшать резьбой. Они, естественно, востребованы. А большой очень пласт сувенирных изделий, вот, которые тоже в том числе здесь представлены, они, естественно, все имеют цену и реализуются. Работы, сделанные руками мастеров, имеют особливую энергетику. Особая энергетика тогда, когда человек э, эту ручную работу делает с огромной любовью и с душой. Мероприятия такие проходить жизненно необходимо, необходимо выходить на новые уровни, потому что намного лучше, когда, например, хорошо, если бы дети это видели, например, да, чтобы росли и занимались, например, резьбой по дереву, скульптурой, художественным образованием, они гоняли по улицам, неизвестно в каких компаниях. А увлечение, ну, наверное, как у всех из детства. Когда ты сидишь на море, а в обед нечем заняться, я помню маму, которая купила пачечку пластилина, и я там что-то потихонечку себе. Это стало профессией? Да, это стало профессией. Я сейчас являюсь арт-директором классического ювелирного дома «Лабортас». Это известнейшая компания, ведущая на Украине. Но это в основном миниатюра и работа с серебром. Это востребовано? И да. Кто сегодня это, это безусловно востребовано. Ну, помимо, скажем так, ювелирного искусства, это еще и монументальная скульптура. Мы два года назад поставили в Донецке памятники Кириллу и Мефодию. Сейчас закончили монументальный проект «Ювелирное искусство». Это православная тематика «Лампады для благодатного огня». Это миниатюра подарки президентам. Например, Слідні, скажем так, роботою, такої знакової, це був подарок президента Януковича, президенту Путіну. Особливий захід на з'їзді це майстер-клас, адже кожен митець приховує свій темниці цього ремесла. Першим за справу взявся Олександр Коняєв, орудуючи різними інструментами. многое зависит от окружающих тебя людей. Когда чувствуешь, что вот это единомышленники, да, все легко получается. 40 лет, когда занимаешься любимым делом, вырабатывается стереотип мышления, безопасности. Каждый удар топора должен проходить в точку. Игорь Ивченко, резьбляр Зодесы, продолжим мастер-класс. Сейчас это просто как бы показать. Вот передо мной работал Александр Коняев, очень известный скульптор. Немножко показал свою технику резьбы половину лица, половину лица сейчас я у меня немножко техника резьбы отличается движением стамески основными опорными точками вот здесь важно какой результат получается в конце работы вот и то есть это просто желание показать что человек может взять и работать на совершенно удобном ему уровне манере резьбы и так далее нет никаких таких строгих алгоритмов и может проявлять свое творчество. В этой сфере масса людей, которые любители, которые могут себя выразить. Даже вот в международном сфере вот резьбы по дереву есть очень много клубов, очень много разных ассоциаций и так далее, когда человек в этой демократичной сфере может себя проявить художественное выплеснуть. От любителей до профессионалов. Поэтому клубов по интересам таких очень много. В интернете очень много мастер-классов в разных сферах резьбы, от скульптурной до рельефной и так далее. И так далее. Поэтому мы ничуть не выделяемся. Не лучше, но и очень не хуже. У нас есть международного класса мастера, которые фору дадут самым известным, как американским, японским, европейским, швейцарским. Уважно спостерегали за ее руками коллеги-мастеры, слушающие ее историю, которая поединала три народы: Украину, Россию и Италию. Я много разных шахмат делал. Просто одна из самых интересных историй – это когда международный клуб почитателей брюна пельке есть такой известный певец, там Нотр-Дам де Пари, мюзиклы там. И вот они заказали первым гастролям Брюна в Москве вообще на территории СНГ э, подарок ему шахматы из двух мюзиклов его э, Граф Дракула и Нотр-Дам де Пари. где он выступал в роли короля э, с портретным сходством персонажей и так далее и так далее. Вот мне удалось это дело сделать э, достаточно интересно. И даже меня пригласили на вручение этих шахмат на концерт в Москву. Вообще-то, я по этому поводу шучу. На пресс-конференции, когда вручали, я говорю, Брюн, а там интересная история. Граф Дракула, мюзикл, начинается со старинной украинской песни «Цветотерен, цветотерен, листья упадает, кто с любовью не знает, святой горя не знает». Я спрашиваю этих девочек, которые заказчицы, а чего это Дракула, и тут вдруг они на украинском языке, прямо начинается мюзикл с этих слов, говорят, а дело в том, что композитор канадского, украинского канадского происхождения, и вот подчеркнуть славянство, и вот он, этот заставка Цветотеры. Я этому Брюна говорю, говорю, у меня есть просьба, я говорю, хотел бы старинную украинскую песню с Брюна спеть, Цветотерин, он, он сразу руки вот так и говорит, ой, я не помню, у меня записей нету. Я говорю, я напомню, а музики ні. говорю, а капили Вот. І я почав, он подхватил, весело, он в одну сторону тягне, я в іншу. Зато у мене є повод сказати, що не знаю, як хто, а я пел с самим бринапільті. Не пасли задніх і представники Херсонщини, різьбляр Анатолій Обілець представив свою техніку роботи з деревом. Те, що такі майстер-класи потрібні, підкреслювали всі. Мастер-класс это демонстрация мастерам, да, каких-то элементов резьбы и так далее. Здесь нужно смотреть, кто зрители. Есть мастера, есть зрители, те, которые просто, может быть, увлеченные, увлекаются, или ребята, которые впервые увидели, как происходит процесс резьбы. Вот. Если начинать от ребят молодых, да, или женщин, которые. Это точка входа в ремесло. Вот, посмотрев за работой мастера, человек понимает, что может быть у него такое же получится. И он, соответственно, начинает интересоваться, ходить в школу, на курсы там, и так далее, становится сам мастером. То есть мастер-класс для вовлечения новых людей. Для мастеров мы всегда обмениваемся мастер-классами, демонстрациями, что вживую, что в виде фото, видео мастер-классов на сайте чтобы посмотреть те элементы, сверить ощущения, как мы это делаем, как делает это мастер. Вот, допустим, два мастера работали, Александр Коняев и Игорь Ивченко. Они работали над одной фигурой, они добиваются одного, то есть они вырезают портрет, но каждый это делает немножко по-своему как держит инструмент. Саша, допустим, размашисто работает с Игорь, он скрупулезно делает. Но ну, вот каждый приближается к своему. То есть мы смотрим, первое, как работать инструментом. Второе, техники приема работы инструментом. И художественная сторона. То есть как добиться выразительности. Ну и мастер-классы, это как есть три вещи, которые увлекают людей. Огонь, вода и работающий человек. То есть вот мастер-класс это работающий человек, за ним можно смотреть бесконечно. Как за огнем, так и за текущей водой. На декілька дней в Херсонщина подорвала гостям с Беларуси, России и батю точки Украины, не забудь Замечательно, замечательно. Здесь невероятно красивая природа. Я мечтаю, что мы вот арендуем лодочку с утра. И там, где эти все птицы, я видела огромную рыбу, которая здесь плещется. Невероятный воздух после Киева, после... Большого города, конечно, попасть в эту атмосферу. Очень приятный персонал, поэтому им огромное спасибо. Дорожь к Каховским водосхожим, а в одночасье и з с ней гостям надолго. Вот катание на лодках, на катамаранах. Це такі людей ближче до природи, хоча з грають іграють настільний теніс, футбол. Цього року навесні гостина відкрила двері для жителів Херсонщини і гостей регіону База зеленого екотуризму і спортивно оздоровчий центр Славутич адже тут можливо не лише відпочити в затишних дерев'яних котеджах, порибалити, помилуватись природою, зробити шашлик, але й поспостерігати за лебедями, які розмістились на озері Бази Славутич, побувати на пташиному подвір'ї, в українській хатинці для дітей є ігрове містечко. Для дорослих тенісні корти, більярд, поле для занять волейболу та футболу. А незабаром з'явиться і майданчик для гольфу все, аби людина поєдналася з природою і вела здоровий спосіб життя. Недаремно влітку цього року Славутич відвідало чимало гостей з багатьох регіонів України, а також з Італії, Франції, Іспанії та Алжиру.